Сегодня мы молитву совершаем память святого благоверного Александра Невского, сын великого князя Ярослава, киевского князя Александр Невский и Даниил, прозванный Галинский. Два сына одного отца, но разная судьба. Даниил Галицкий метался между православными католиками, между папой и православными, между Баты, монгольским ханом и европейскими рыцарями, и так он ничего не нашел. Александр Невский, подобно епископу Лу, понял, что монголы ⁇ это бич Божий. И он принял этот бич. И Киевская Русь в его лице основал новое могущественное государство, потому что он принял волю Божию. Очень трудно нам принять то, что дает нам Господь. Мы называем себя верующими людьми. Но ведь верить в Бога и верить Богу – это два разные чувства. В Бога верят и бесы, верят и трепещут. А вот Богу верит очень много людей. И как об Аврааме сказано, поверил Авраам Богу и вменился ему это в праведность. Не сделал он ничего сверхъестественного, он просто поверил Богу. И тот человек, кто поверит Богу, он является верующим человеком и наследником Царства Божьего. Но это особый подвиг быть верующим человеком, поверить Богу и принять все то, что он посылает. Один человек, это было в советское время, в конце 70-х годов, рассказывал такую историю. Это было, одно, это было в Сергеем Посаде. Там стекалось множество верующих людей, Украина, Белоруссия, Молдавия, Россия. И все молились у преподобного Сергия. И не очень любили советскую власть. И была одна женщина, она такая была ветеранка, стареварка, и пела все время басом на панихидах, на службе. И она так поругивала советскую власть. Ее забрали в КГБ. Забрали и решили припугнуть. Ты что, советскую власть ругаешь? А он так смотрит на них искренне креста милые мои, да как же могу я и ругать? Она нам за грехи послана. Вот видите, святой Лук, епископ, верующий человек, от силу принял, и город выстоял. Александр Невский, монгол принял, а она понимала, что советская власть за грехи послана, как татары, за грехи послана. И поверить Богу, это такая сила, когда мы уже верим Ему, как говорит апостол, уже не живу я, а живет во мне Христос. И вот сегодня, когда мы празднуем, молитвенно вспоминаем святого благоверного князя Александра Невского, хочется помолиться ему и попросить нему, Отче Александр, святый благоверный князь, дай нам всем мудрость отделить одно от другого, отделить то, что от Бога, а то, что от нашего скудоумного разума, что действительно нужно принять как волю Божью, а с чем нужно бороться. И в этом и есть мудрость что-то принять, даже самое неприятное, но от Бога. А с чем-то нужно бороться. Всех вас благодарим святые молитвы. И молитвы все так благоверного князя Александра Невского. Да поможет нам Господь отделять одно от другого и стать не только верующими в Бога, но поверить Богу, смириться под Его крепкую руку. И тогда Бог будет с нами. А если Бог за нас, то никто против нас. Аминь.